Цикл. Он думал, лишь ему понятна густая цвета глубина, земля и небо и волна, волнующая наши души. Он что-то как-то передал, так ослепительно невнятно, что море давит пуще суши. Он думал, чувствовал, писал. Он думал, чувствовал, писал, как будут люди жить вольнее, добрее станут и сильнее. И то, что кажется природным, он на детали разбирал. Увы, он был себе угодным, сбивался с мысли, подменял. Цепочка мыслей неопрятна, недаром лишь ему понятно. Он думал все другим понятно, а он еще не докопался. Соседом яростно общался, переживал и надрывался, и из идей нагромождений лишь капли сути выжимал. Противовесы расставлял, чтобы излить себя опрятно, калечил красоту движений, оставил мало сочинений. Он думал, спорил и писал. Он злился, спорил и писал, имея все, что только можно, и вдруг решил, реально сложно, красиво можно все сказать, и хватит неуспешным лгать, что якобы здесь их провал. Но нету истин непреложных, разрушен мир ученых ложных, в союзе с тем, кто рушить хочет. Не каждый хочет, то хохочет. Люди, падки и долезти, собрались и сломали вместе тот мир, где что-то неприятно, или макакам непонятно. Он думал, лишь ему понятно, что ответа глубина, земля и небо и волна.